В энурезном будильнике EnuFlex предусмотрены все необходимые функции, которые требуются для эффективного лечения энуреза. Рассмотрим подробнее, как же работает наш прибор. Энурезный будильник EnuFlex состоит из двух частей. Это основной блок и сенсорный датчик. Легкий и удобный блок сигнализации весит всего 56 грамм, включая элементы питания. Выбор сигналов. Вы можете выбрать один из трех установленных сигналов. Регулировка громкости. Нажимая на регулятор громкости, вы можете установить один из 4 уровней громкости. Устанавливаем режим. Только вибро и световая индикация. Вибро, звук и световая индикация. Только звук и световая индикация. Крепление будильника. Подсоединяем сенсорный датчик к основному блоку будильника. Прибор безопасен и прост в настройке. Булавка не нужна, крепится с помощью безопасной клипсы. Поднимаем рычаг крепления на блоке. Поместите материал пижамы под рычагом и зафиксируйте основной блок, нажав на рычаг. Посмотрим, как это должно выглядеть на примере нашего манекена. Крепим основной блок будильника к пижаме или нижнему белью в области ключицы. Пропустите провод сенсорного датчика под пижамой. Прикрепите датчик к нижнему белью в месте, где скорее всего появятся первые капли мочи. Энурезный будильник установлен. Принцип работы. Будильник срабатывает при появлении первых капель мочи. Поднимите рычаг на датчике. Нажмите кнопку «Сброс» на основном блоке. Обратите внимание, в нашем будильнике предусмотрено двухступенчатое выключение. Это сделано для того, чтобы ребенок во сне или в полусонном состоянии не смог отключить будильник. То есть будильник будет работать до тех пор, пока ребенок не проснется и не поймет, что сначала нужно поднять рычаг на датчике. Затем нажать кнопку «Сброс» на основном блоке. Прибор сертифицирован и полностью готов к эксплуатации.